Да, в интерьере есть цвета, которые реально снижают тревожность. Это не про модные тренды, а про нейропсихологию. Исследования показывают, определенные оттенки в интерьере способны замедлить пульс, снизить уровень кортизола и даже улучшить дыхание. Особенно работают природные тона – туманные голубые, шалфейные зеленые, мягкие песочные. Такие цвета дают мозгу сигнал – здесь безопасно. Именно поэтому их чуть чаще используют в спа-пространствах, реабилитационных клиниках. Это не просто фон, это инструмент. И если ты хочешь, чтобы пространство помогало тебе восстанавливаться, начни с палитры. Хочешь научиться использовать цвет как лекарство в интерьере? Подпишись. Здесь про дизайн, который работает на твое состояние.